Во время нашего визита у Богодухов нам подарили две коробки печенья, упакованные вами. Мы нашли в них очень вкусными и должны признаться, что мы множество их съели. Коробку привезли в США. Мы разделили печенье членами комитета Дружбы Богодухов Бартау, Они всем понравились. Как видите, печенье успешно перелетело в океан, и ваша упаковка оказалась успешной. Милочка. А это лада? Лада, лада, она бамбурист. Чем она? На меня она украинскую мову хорошо знает. Вот видите, она принимала, вручала ющенку, хлеб сили. Это угу. там, там, в Америке? В Филадельфии, в угу. Филадельфии, в церкви.